Ой, добрый день, уважаемые друзья, посетители наших уникальных научных пикников. Меня зовут Андрей, я представляю научное крыло проекта Петиоль, о котором я расскажу в моей презентации чуть позже. Но сейчас хочу, я хотел бы с вами поговорить про... Науко наукоемкие инновации, ибо мы сейчас здесь с вами на научных пятниках, и если инновации, то говорите про наукоемки, которые связаны, может, какие-то элементы науки. Что же, давайте с вами начнем наш небольшой диалог, общение и изучение новых не знаю, знаний. Да. Следующий слайд, пожалуйста. У меня есть друг, его зовут Вячеслав. И вот как-то мы вчера с ним сидели за чашечкой чая, и я ему задал вопрос. Я у спросил, Вячеслав, вот скажи мне, вот, вот как ты себе представляешь э, наукоемкую инновацию? Как ты себе ее видишь? Ну, он, конечно, долго думал, э, и в конце сказал мне, «Андроидный коллайдер». И сейчас, кстати, на фотографии можете видеть часть андронного коллайдера. И я я, я задался, ну вот э, себе вопросом: а почему именно вот первое, что ему пришло на ум, это был андронный коллайдер? Ведь по сути это это большая штука, там огромные инвестиции, миллиарды долларов, э, множество людей, которые этим занимаются. Есть ли инновации, в которых э, наука совмещена таким образом, что они не требуют настолько серьезных инвестиций, как андронный коллайдер, как другие изыскания. И э, я хочу сейчас вам рассказать э, три истории, три истории отдельных людей, которым э, в той или иной степени, мере удалось совместить вот эту часть вот науку, инновации и э, Ресурсы, которые имеют именно им под силу, которые они могут использовать. И э, следующий слайд, пожалуйста. Итак, первый наш герой – это Патрисио Вилья из Чили. Он э, работает в лаборатории при университете. Они исследуют и часть его группы, исследуют. Э, э, влияние различных заболеваний на клетки, на клетки животных. И вот они в течение исследования у них возникла проблема. Для исследования клеток необходимый материал, который извлекается из крови животных, так называемая сыворотка крови. И она очень дорогая. И достать ее проблематично, и дорога. И вот как, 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 решить эту проблему, чем ее заменить? И они пришли к решению. Следующий слайд – видео. Сейчас я вам покажу видео, надеюсь, что оно будет достаточно хорошо видно на данном экране, и вы сможете. Но я буду постараюсь комментировать по ходу действия. И дальше расскажу, что же они действительно придумали, какое, какое они совместили знания или новые. Звук? Да, если есть возможность, то можно со звуком. Это именно сыворотка из крови животных, которая используется для питания клеток, на которых дальше проводятся опыты. Они говорят, что сыворотка довольно дорогая и проблематично ее достать. И плюс животные тоже страдают, поэтому, потому что кровь берется животным. Это не показывает, что сыворотка с разных мест имеет разные химические свойства. И если вы проводите эксперимент, вы не можете добиться стабильности, потому что сыворотки каждый раз разные. И они пришли к тому, что они, э, есть такие штуки, как тромбоциты. Это вещество, которое образует, когда происходит рана и нужно заживить клетки, чтобы рост новых клеток. И они придумали, как взять эти тромбоциты и использовать их вместо сыворотки животных крови, как, как ее лучше использовать. И вот, вот именно вот это решение и, и было их научной инновацией. То есть они, они взяли э, новый материал, сыворотка на основе тромбоцитов. И по сути она, она э, стала именно обладать этими свойствами, которые, которые были проблематичны. То есть она по цене дешевле, она более стабильная, и они собираются в будущем продавать. Инновация, инновация, научная научная. Следующий слайд, пожалуйста. Ага. Следующая история про наших восточных соседей, Казахстан. На фото вы видите человек, который зовут Ардак. Ардак Бердибеков. И они со своей командой разработали новый вид ветрогенераторов. Почему чему это важно именно для Казахстана? Да, давайте сначала посмотрим видео, а дальше я уже более подробно объясню. Там тоже созвук. Следующий вид арда. Они говорят, что проблема электричества очень большая, и необходимо искать альтернативные источники электроэнергии. И одни из них — это ветряки горизонтального типа. Но есть проблема. Эти ветряки доступны для развитых стран, потому что они довольно дорогие. А для развивающихся нужно искать другие решения, более дешевые и более стабильные. И они придумали другой тип ветрогенератора э, э, вертикального типа. Он действует на основе гироскопа, вращается. Здесь они показывают, как гранитарный ветрониатор, что он развивается, если ветер допускает предельную свою возможность, он разламывается на куски. А ветрогенератор их него, типа довольно стабильный даже на сильных порывах ветра и даже на слабых. Это их прототип, который они построили в приближенных реальных масштабах. И маленький, чуть меньше. И они показывают ферму в Казахстане, и фермер может с этим ветрогенератором непосредственно получать электроэнергию и осуществлять свою деятельность по выращиванию каких-то растений. И вот это тоже интересно. Интерес в том, что как бы поступил обычный человек. Ну да, он бы там начал искать. Вот да, у нас нет денег, но вот есть ветрогенератор. Давайте соберемся и купим этот огромный ветрогенератор социального типа за немыслимое количество денег. Они пошли по другому пути. Они сделали ветрогенератор другого типа и значительно дешевле. И я думаю, они добьются успеха. Инновация, инновация. Наукоемкая, наукоемкая. Следующий слайд. И последняя наша история про проект, в котором непосредственно я принимаю участие, называется «Петиоль». Началось с науки. Все с того же моего друга Вячеслава, который работает в Национальной Академии Наук Украины. И у них была задача измерять площадь листьев для того, чтобы сопоставить различные популяции каштанов. Задача вроде бы понятна. Исследование, наукоемкое, понять, где каждый из них, как они отличаются, и, допустим, если одну популяцию перевести в другое место, Каким образом оно изменится, изменится или не изменится. Какие факторы могут влиять? Идея хорошая, но реализация довольно проблематичная. Так как он все эти площади измерений делал вручную, мерил с помощью миллиметровки, с помощью фотошопа, сканера, Это занимало кучу у него времени. И мы пришли к тому видео к решению, а как сделать его жизнь легче, как сделать так, чтобы он работал более эффективнее, более лучше. Мы придумали петель. Следующее э, небольшое видео сегодня. Мы пошли немножко дальше, мы предложили, а как, каким образом вот эта, вот эта штука с измерением площади листьев, с, каким образом вот эта наукоемкость можно внедрить для того, чтобы получить больше урожая, больше качественного урожая. Мы придумали решение для аграриев. Мы сначала показываем, что сейчас площадь листьев меряется с помощью метровки, и дальше дорогие сканеры, которые от 5 тысяч долларов и, и выше. И мы придумали Петиоль. Петиоль — это мобильное приложение, которое устанавливает мобильный телефон. Меряете площадь листьев, и данные отправляются в облаке, и вы получаете динамику, как развивается ваше растение. Хорошо не развивается, недостаточно, и, соответственно, вы можете можете корректировать результат в тот момент, какой именно нужно, а не через э, две недели, когда уже все растения уже невозможно вернуть процесс обратно. Здесь демонстрация, как непосредственно на экране мобильного телефона происходит это измерение. А. Да, и элементы облака и э, следующий слайд пожалуйста там еще один остался да как резюмируя то есть как, как у крылова то есть у него всегда были басни и под конец басни было какой-то вывод о чем же эта басня вот э, иллюстрация демонстрирует как бы Андроны-коллайдер делали в развивающихся странах. Ну, как один из вариантов. То есть большая труба, и в ней находятся люди, которые передают эти нейроны-патроны по рукам, и это там их друг с другом. И это один путь. А второй путь это именно использовать научные достижения, научные разработки наших... Искал бы ученых, студентов, которые хотят что-то делать, которые делают. И используя современные технологии, можно дать им новую, новую силу, новую, новое применение. И оно будет на, намного эффективным, на более, намного полезным, чем то же самое, но за более высокие цены. Поэтому используйте науку, используйте инновации. И все у вас будет хорошо. Спасибо вам большое.